В этом ролике рекомендую подписаться на канал 18 буква. Это канал Жоры, на котором выходят ролики ежедневно. Рекомендую подписаться. Ссылка в описании. Дорогие друзья, с вами я, Ваня, и сегодня мы играем в Cave Hero. В общем-то, сегодня что я хотел? Я хочу открыть несколько глов-кейсов и, естественно же, 4 каблстона. Ну, я думаю, что вы уже поняли, потому что я в каждом кейсе буду открывать каблстон набор. Давайте приступим открывать глов-кейсы. Так, посмотрим, что с первого кейса выпадает. Нам выпадает говно. В принципе, я вот так быстренько буду открывать, нажимать на инвентарь, поскольку так я более-менее не буду сильно томить вас. Забираю вот эти вот вещи. Джила, неплохо. Эти вот кейс, рекламы. Ненавижу тебя. Вот за что ненавижу эту игру? Точнее, что минус? Какой минус этой игре? За то, что реклама. Он что-то подвисает немного, рулетка, когда крутится. Я не знаю почему. Контрактиков, надеюсь, сегодня будет мало. Потому что я хочу надеяться на более лучший дроп. Но пока что нам даже розовенькой не выпало. Что очень-очень обидно. Открываем еще один кейсик. Первая розовая. Принцесса. Ну, это говно. Как говорил Шимора, лучше бы убрали из игры, поскольку самое частое теперь стало по выпадениям. Трейды на эту хрень теперь очень большие, пускай даже в таких играх. Сегодня постараюсь разыграть несколько ножей, прикольных ножей. О, вторая принцесса подъехала. Ерунда. Но сегодня контрактиков не будет, извините, поскольку розовая... Я даже за медузу одну хотел купить. 20 розового, никто не соглашался. Поскольку нету, тупо у людей нету розового. Так, вот этот ключик. Дурачок. Ну ладно, посмотрим. Потом посмотрим, что нам выпало. Все равно я покажу, что нам выпало в этом open кейсике. Напоследочек оставим драгонворы. Сколько они дорогие. Говно выпало. Еще купим ключей. Немножко. Сколько кейсов еще есть. Открываем еще один кейсик. Открываем. МК флешбэк. Неплохо. 10 бачей подняли. Сонар. Говно. Все, ничего на наш open кейс не вышло. Открываем кейсы, открываем. Ничего не выпадает. Переходим к самому вкусному. Здесь может выпасть. Вот, пожалуйста. То, что окупит кейс, это, естественно, только рыцарь и драгонвор. Даже чаша с пищали не окупит. Но только если в хорошем качестве и сувенирка. А так, ну, хотел бы... Знаете, тут настолько... Как вы знаете, уже в прошлой серии, когда я с Жорой открывал кейсы, мне выпало теперь рыцарь. Пожалуйста. Это будет сейчас эпично. Сильвер падает. Так. Ничего страшного. Я вот не люблю, когда открывать каблстон, либо какой-то дорогой сувенир, я не люблю это быстро делать, поскольку... Когда ты быстро что-то делаешь, тебе ничего не падает. А когда ты вот так медленно открываешь, то у тебя большие надежды на то, что могут что-то выпустить. Может, точнее, что-то выпустить. Да. А так нельзя открывать каблстон. Пожалуйста. Вы знаете, если он драгонвор прилетел? Да, ничего не падает. Я запилю следующий видос, короче. Мы открываем 20 каблстонов. 20 каблстонов. Запилю. Ну, пищали. Вот смотрите, я вот сейчас ради прикола сейчас докажу даже. То, что пищали ничего не сделает. Смотрите, вот наш дроп. Пищали 21 доллар. Вот что нам выпало. О, так нам выпал Shadow Grade, когда я нажал на инвентаре.
3 розовые. Ничего страшного. Давайте поделаем контракты. На говно какое-то. Ну, точнее, вот не люблю эти пистолеты. Говно, на самом деле. Ну, красиво, конечно, но вот уж чересчур они. Давай, рыцарь сейчас будем делать. Говно! Ну, давайте посмотрим, что у нас вообще по розовому. 6 штук. Ладно, поскольку так мы ничего сегодня за open case не сделали толком, ничего не выбили, значит, я вам предлагаю так продать все говно. Не надо. Сейчас пойти в чатик и, естественно же, попробовать поразыгрывать какие-нибудь пушки. Давайте посмотрим, что у нас тут в чате. Так. Давайте разыграем бабочку поверхностную. Давайте. Бабочка поверх. Закал. Число от 1 до 15. Давайте посмотрим. Давайте загадаем число 20. Ну все, Герман. Это глупо было, Герман. Иди, дай. Все, выиграли люди. Сейчас он даст нам иди. 48899. Уйди! Ненавижу тебя. Так. 48899. Хорошо. 4. Значок. 48899. Давайте мы отдадим свой ее приз. Отправим. Отправляем немножко. Все, он принял. Теперь давайте керамбит поверх закал. Число от 1 до 30. Давайте загадаем 29. 29. А чувак близко, кстати, был. 28 нажал. Герман, не иди. Ничего себе, блин. Герману повезло. Нет, давайте 20. Не, 20. Давайте 18. 18. Чё-то вперед, чувак пишет. Вот, блин, было. Хотя ладно, плевать. В принципе, давайте отдадим этому Йорк Кингу, поскольку он тогда выиграл это. Йорк Кинг. Иди. Иди. Дай. Юрин Кинг. Иди, дай. Ну, он там просто 29 написал. Мы самым первым числом загадывали 29. Вроде как. Представляю, у него даже идей нет. Юринг Пимп. Хорошо. Ой. Так, там... Пимп. Юрин Г. Ладно, в принципе, так. Юринг Пимп. Нету его, блин! Я, наверное, с большой буквы надо было написать. Как там еще раз? Снова? Серьезно? Серьезно? Ненавижу. Давайте раздадим нож.
Ну, cancel. Ненавижу. Зачем? Пимп. Серьезно, его нету такого. Ну ладно, плевать, чуваку. Не разыграли. Так не разыграли. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте приятные комментарии. Ну а с вами был Ваня. Всем удачи. Всем пока, дорогие друзья.